Всем привет! Я покажу, как сделать невидимый сундук. Я его только что построил. Вот мы залезаем сюда. И оп! И у нас тут сундук. Секрет фокус этого сундука я покажу сейчас. Просто мы берем это просто откапываем. Вот эти раз, два, вот так вот, вот так вот откапываем, да? И мы ставим вот сюда сундуки вот так вот. И мы их покрываем плита из трепицкого дерева. Вот, вот так мы пора прикрываем и все у нас ничего не видно там довольно все темно и мы, мы просто нажимаем чтобы открыть сундук. И вот. И вот тут у нас всякие блоки, там золото можно что-нибудь там сделать. Ну там много чего можно делать. И вот это еще можно сделать сейчас найду. Нам вот берем вороновку. И ставим на вороновку. А потом вороновки ставим. Мы стекла вот так вот. Вот так ставим стекла и кидаем что-нибудь туда. И вот у нас все исчезает. И все. И смотрим. Вот тут все, все тут. А я же туда кинул. И тут нет. Смотрите. Это я просто сломаю. И видите, я если сломаем мы, и все это, короче, закроется. Так, сейчас я достану. Я покажу еще баги всякие. Обзор. Сейчас подождите, я все это сделаю. Все, сейчас подождите, еще быстро закрою, вот эти сломаю, закрою. Я играю в своем сервере. У меня мой ник Нубас. Кто ненавидит Нубасов, я не Дубас. Я могу. Я просто так ради интересно набрал. Будут ли у меня там вещи бесконечные. О, вот у меня тут барашка появилась сразу. Я делал ради интересно этот баг. Сейчас я закрою и мы будем смотреть как де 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 дело фокуса но ну, я уже показал и вторую это просто мы кидаем это вороновку и все так все все мы закрываем все закроем быстро Я, наверное, сейчас сниму это видео, потом следующее сделаю это видео. Так, сейчас дострою только. Может быть, сейчас дополню это видео. Так вот, мы просто открываем. Просто вот тут мы открываем, открываем чтобы это протягиваемся, и у нас тут вещи лежат. И вот это мой дом был. Всем пока. и Я сейчас сниму другую, еще одно видео с багами. Всем пока!